Зима испытывает на прочность абсолютно все промышленные хозяйства, в том числе и железнодорожное. Высота снежного покрова выше 20 сантиметров и метель, когда скорость ветра достигает более 15 метров в секунду, может парализовать движение на стальных магистралях. В этом году снежный сезон не принес особых проблем, цех встретил его во всеоружии. Произведена сезонное техобслуживание на железнодорожно-строительной технике. Допустим, на снегоуборочной машине СМ-2 заменили масла, заменили смазку в подшипниках, протянули кассеты, вернее, на рабочем органе, который снег убирает. Провели большое техобслуживание на концевых полувагонах снегоуборочной машины. Вот. Провели техобслуживание сезонное на снегочисте СДПМ. То есть заменили кое-где сальники, также заменили смазку в шарнирных соединениях. А мы выгоняли, подключались на воздух, все проверяли, все в рабочем состоянии. Готов к ликвидации последствий снегопадов плуг Джордан и путевая ремонтная машина «Универсал». Она поступила в цех в прошлом году и уже была опробована на очистке путей. Субровчане освоили навесное оборудование «Шнековый снегочист». Мы в прошлом году зиму чистили, в принципе, довольно продуктивно. Вот он, сменный рабочий орган стоит для снегоочистки. Он, в общем, загребает снег в себя и вентилятором грубо выкидывает на длину до 15 метров. Первый раз выехали, было сложновато. Нужно было научиться еще, не пробовали снег чистить. А потом потихоньку научился машинист, все нормально. С помощью путевой машины железнодорожники чистят небольшие участки. На очистку длинных перегонов, шахтных стрелок и станций выходит тяжелая артиллерия. Плуг и снегочист с концевыми вагонами. Техникой управляют профессионалы Эдуард Кабакин и Николай Синицын, а концевыми полувагонами Александр Величинских и Данил Свиридов. Там получается кабина управления полувагонами. Чтобы грузить снег, там стоит, получается, 2 полувагона, и снег с машины, получается, она на себя берет и высыпает в первый полувагон. И он на себя этим полувагоном нагружает второй полувагон. То есть он загружает, и потом едут на выгрузку, он же и выгружает. То есть там получается, один машинист управляет головной машиной, один, грубо говоря, машинист в кавычках управляет концевыми полувагонами. Чтобы работники зимой чувствовали себя комфортно, во всех машинах отревизировано обогревательное и печное оборудование. Субровчане обеспечены средствами индивидуальной защиты и спецодеждой. За сезон железнодорожные трудяги вывозят 1000 кубометров снега. Нынешний сезон, по прогнозам синоптиков, будет умеренно снежным. Впрочем, работники цеха готовы к любым сюрпризам матушки зимы. Главное вовремя чистить снег, не допуская образования наста, который вводит из строя снегоуборочное оборудование.